Всем привет, меня зовут Артём, а это мой видеообзор на набор из Лего Звездных Войн, артикул которого 8507, так, под названием мини-планетка Курусан. Начинаем с инструкции, а, на ней напис... нарисован Йодом, дизайн 2014 года, логотип Лего Стар 7507. Клон, штурмовик, курсант и корабли. На первой странице мы собрали этого клона. А, нет, на второй. Едем дальше. На, 2... на 28 странице у нас закончилась сборка. Потом на 29 странице показано, что это у меня была нитка. Можно ниточку. Дальше в потом этот сайт. И я руши, пацан! Дальше. Клонера. Э, вот такой у него шлем. Он новенько. Э, Потом вот такая лицака. Ужбайка. Принт. Вот здесь и вот здесь. Дальше. Ужбайка. Ужбайка. Так, дальше по мини-фигурке все. Дальше переходим к пластинке. Сюда, что за функции у пластинки? Сюда мини-фигурку ставим, сюда звездолет, а сюда просто написано, что там есть в этом наборе. И это, по пластинке это все. Дальше сам набор. Вот такой общий вид. Маленький такой. Вот тут турбины, капитанский мостик, пушки. Вот это, не знаю зачем, но это выглядит как черт из сбоку бантик. Что-то стал часто употреблять это выражение. Крылья. Берут, чтобы всякая была. Малофункциональный. А -а -а Разве его надо? Шучу. Дальше. О, все. Убираем. Все. Поэтому все. Дальше мини-планетка. Что в этой мини-планетке особенно? Да ничего, только в ней лежали все детали и, ой, кроме инструкции. И еще, все, все интересное в этой мини-планетке кончилось. Дальше у нее вот такие рисунки, вот. И ля -ля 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 -ля. Вот эта штука, на которой она стоит, Это штука, на которую можно ее повесить на елку там, да, что ли? Или носить у себя там где-нибудь. Ну, короче, эта да, штука пригодится. Или, как я делал, в воде, кидал ее в воду, а в воде открывал и там пузыри воды были. Просто. Так. Мое мнение по этому набору. У вас, конечно, может быть даже другое мнение, потому что это швы, а не я. Мне кажется, что этот набор не очень-то интересный, потому что он малофункциональный, на него вообще обзор невозможно делать, потому что как же ты сделаешь, если ничего интересного. Ну да, ничего неинтересного, можно сказать. Так. Всем пока. С вами был Артем. Как я сказал, пока.